Идем гуляем. Так вот я принарядилась, повязочку такую купила. Это лес наш. Вот мы и дошли, 5 минут. И все. Это водоем местный. Тихо так здесь, спокойно. Самое то место для прогулок. Там даже кто-то рыбачит. Очень красиво так. Небо ясное. Хоть бы не упасть в канаву, тут не завалиться. Так этот. Сделать фотографии какие-нибудь. Туда пойдем куда-нибудь, да? Вот. Зашли прям в лес. Мои пошли там. Мы здесь, кстати, гуляли, когда дружили с мужем. Даже фотографии есть где-то. Фотографировались. Идем, гуляем. — 20 градусов. Очень хорошо так. Но ветерок такой немножко прохладненький. Ну хорошо. Ой, там, иди сюда. Это, ребята, у нас недалеко, тут лыжная база. Детки тренируются. Вот. Лялька плачет. Вот вышли на такую дорогу. Очень классно. Гуляем. Березка такая. Ой. Этот лес вообще высох. Мертвый лес, да, вот это уже, наверное. Ну, походу, да. Вот сама лыжная база. Тоже кто-то там гуляет с детками.
И мы тоже гуляем с детками. Природа, конечно, у нас красивая. Вот. Мертвый лес. Высох. Здесь стреляют спортсмены. Пришли сюда. Дорожка тоже там какая-то. Да, здесь на роликах катаются летом. А зимой на лыжах, да? По вот этой дороге. Ладно. Идем, гуляем. С лялькой. Там мы выйдем аж это. Чуть ли не на роднике. По сути, до родника осталось. Вот где вот это здание. И там через лес метров 300, наверное, на роднике. Ну, на роднике очень вкусная вода, да? Отличается очень сильно. Что ты хочешь? Ничего. Вспоминаю все. Знаешь? Вроде сам не был уже лет 10. Муж пошел спрашивать у рыбаков, есть ли тут рыба. Ну, скорее всего, есть, если сидят. Вроде бы есть. Такой водоемчик. У нас тут несколько их. Что есть? Ну, таких там Карасиков ловят. Мелких. Ну, оттуда, не, это скорее всего оттуда, с этого. Куда мы с тобой рыбачить ходили. Вот так вот, ребята, пожары и получаются. Вот посмотрите. Мы пришли на другой водоем. Жень, нужно как-то потушить, наверное, смотри. Чем можно потушить? Вот, ребята, посмотрите. Кто-то здесь был, развел костер и не потушил. Походу те, вот, которые подходил, я как раз пивасик сидят. Походу сидели. Пришли еще на другой водоем. Походу в этом роде. Много? Потому что вон там она начинается. Сейчас муж потушит. А тут тоже очень красиво. Скала такая. Тушим костер. Ляльку оставили. Такая вот вода прозрачная, посмотрите. Чистейшая вода. А летом еще и теплая. Летом-то, да, теплая очень. Вот береза, видите, ребята, горит. Тлеет. Тушим.
Немножко сюда с вами пройду. Покажу здесь красоту всю. Ну, я не знаю туда как. Ой. Ой, карабкаюсь. Вот. Залезла на вершину, но не до конца. Как-то. Чуть левее уходи, там где-то подъем более-менее. Ой, страшно. Ой, и неудобно. Сейчас. Ой, страшно как. Ну вот так. Выше уже не буду залезать. Такая вот красота. Ай. Ай. Я не экстремал. Спускаться. Или вот сюда сейчас я. А я вон там поперлась. Да, левее уходи вот сюда. А. Здесь все-таки муж забрался повыше немного, куда я не хотела залезать. И для вас снял небольшой фрагментик видео. Ромашковая полянка такая вот красивая. Еще ромашки. Нагулялись. Уже подходим к дому. Хорошо прям погуляли так. Погода позволила очень хорошо. Ладно. Пришли домой, а тут кошка в тазике. Мусь, тебе хорошо? Мусь.